Приветствую, братья и сестры, пусть Господь благословит нас, чтобы мы прославляли Его. Возлюбленные братья и сестры, все это соберемся в благоговении пред Господом, чтобы прославить Его за Его величие, за Его дар спасения, за, явленную, за явленное спасение через Господа и Спасителя нашего Иисуса Христа который ныне сидит от весной Бога Отца Вседержителя, как сказано в послании Павла Ефесяна. во второй главе. И вас, мертвых по преступлениям и грехам вашим, вашим мы были мертвы по поступлениям и грехам вашим, которых вы некогда жили по обычаю мира сего, по воле князя, Господствующего в воздухе, духа действующего ныне в противления, между которыми и мы все жили некогда по нашим плотским похотям, исполняя желания плоти и помыслов, и были по природе чадами гнева, как и прочее. Бог, богатый милостью, по своей великой любви, который возлюбил нас и нас мертвых по преступлениям оживотворился Христом. Благодатью вы спасены. И воскресил с ним и посадил на небесах во Христе Иисусе, дабы явить в грядущих веках призабильное богатство благодати своей в благости к нам во Христе Иисусе. Ибо благодатью вы спасены, и сиение от вас. Но Божий дар не отдел, чтобы никто не хвалился. Ибо мы Его творение, созданы во Христе Иисусе на добрые дела, которые Бог предназначил нам исполнять. Такая благодать, такая преизобилие Божьей милости, Божьей благодати. Мы ничего, мы вообще были мертвы. Мы были выброшены мертвы, но Бог проявил нам благодать. Он нас уже ты раз животворился Иисусом Христом, дал нам веру, которая, потому что мы верим в это все. То есть понятно, как, как другим объяснить, почему ты в это веришь, это невозможно. Потому что Бог дал, я не знаю, я был мертв, а не жив. Да? Я был след, помню, а сейчас вижу. Вот. И как вы еще не понимаете? Я вот что я могу сказать, я был след и сейчас вижу. Я был мертв, и я жив. Вот как доказать, вчера общался делал установку, он неверующий, а говорит, а как, от чего тебя спас? Я говорю, спасом, спасом. что спасем. Что с просто хорошо себя вести? Он, Нет, да, как? Он меня спас от греха, он меня спас от ада. А, ну, говорит, а где это правда? Я говорю, живу, все нормально, дети, семья, все. Сейчас ты у меня работаешь. Я знаю себя, я был мертвым но не жив. Что еще могу сказать? И там ну, на время показывать, мы опаздывали. Говорю, приходи в церковь, пообщаемся, давай встретимся. Так, в двух словах не расскажешь. Единственное, что могу сказать, я был мертв и жив. Все. А рассказывать красоту Евангелия, да, Евангелие прекрасно, но оно и жестоко. Ты был грех, грешник. гнев Бога Отца был на тебе. Но Бог спас. А как ты докажешь, что это право? Я не знаю, я был мертв одни люди, вот я прочитал. Все. Я, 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 я был мертв, я знаю. Я, уже я, был мертв, но жив. И Бог пожелотворил меня. Так рассказал Благодарил. От... свидетельство, как докажешь? Что значит докажешь? Расскажи это просто, что с тобой было раньше, какой период. ты Ну, знаешь, все, все значит... Воспринимают это правильно, да? Да. Нет, я кратко так рассказывал, как общаюсь, а такую в общем рассказывал. Но просто суть, ну, чтобы меньше э, рассказывал бы нам больше суть. Конечно, нужно рассказать, ну, писание, значит, потому что Ибо это уже когда выходили, да, в Евангелии 3.16, ибо так возлюбил Бог мир, что он дал сына своего единородного. Но там появляется у них много вопросов, что так, как это отдал сына, а что Бог не шел, у Бога есть сын. И, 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 и это затяга, потом мне показывают, что а время, и ты не успеваешь это все делать, это еще там три пролета делал. приходил с вами". Все, кратко, что можно сказать, то, что я вот сейчас прочитал. Мы были мертвы, помните, если я прошлую если порожден, и все спрашивали, а скажи, я не знаю, я не понимаю, почему вы вот это вот спрашиваете. Я знаю одно, я был слепо сейчас вижу. Все. Он мне рассказывал, что я вот сидел там, и что я пережил, и вот как вот меня бросили, и родители вот меня оставили, да, сейчас отказали. Он мне не рассказывал, он сказал конкретно суть. Я этот человек, вот и Христос, ну потом Христос нашел его, помните, да? Ты знаешь, что тебя исцелил, да? А, это, ну, не, знаю, это я, да? Он говорит, кто ты, Господи, да? Иди и пред не греши, чтобы не сделать с тобой чего -то. Все. Господь его явился, Бог пришел на жизнь. Все, иди и не греши. Все, иди рассказывай одно. Я был мертв, сейчас жив. Я был отправлен, сейчас другой человек. Поэтому и дальше, когда они приходят, заинтересовался тем, что ты сказал. Да, мы объясняем, мы рассказываем по полочкам, что это значит. Почему Бог возлюбил мир, вот, Бог создал мир. Почему в мир идет в грех, да? Ибо так возлюбил Бог мир, но сына своего единородно, даже всякий верующий, не погиб. Ну, то есть понятно, что есть следствие, погибет. Вот, и, значит, все должны погибнуть, но верующий в сына будет жить. Вот, вся судьба, потому что Бог любит. А почему Бог любит и убивает? Он ну, говорит, есть грех. Бог ненавидит грех. И мы все согрешили, в Адаме мы все грешили. Какое? Причем там Адам и я. Что это такое? Вот. Да, где Адам, где я? Средство, это ж не от либо ты не какой-нибудь. Давай разбираться, на что ты веришь. Да? Если мы отталкиваемся да, ты потом Акадама. Вот. И Адам согрешил, и грех этот передается тебе. Ну, в Иисуса Христа, и грех этот остановится. Пусть Бог благословит нас, чтобы мы это помнили, что мы были мертвы во грехах Но Бог богатый, благ... милостью своей, по а благодати, не отдел даровал нам возрождение, во-первых, рождение. Потому что есть разница, что первое возрождение либо вера. Возрождение. Одно не скажет вера. Потому что без веры Бога «А где ты взял это «Ну, я поверил». «Как это ты?» «Ну, это уже твои дела, это, это ты да. уже что-то сделал». «Я поверил, я пришел». И он, поверьте, скажет, это ну, 70% евангельских христиан. Потому что я не могу сказать, что «Как это я был мертв?» Помните мертвый Бог? Бог! Бог любит тебя! Давайте Богу кидать спасательный круг, руку, да, он мертв, он в гробу лежит, и ему все равно. Он не слышит ничего, он мертв. Но он ничего не слышит. Ни Евангелия, ни что ты ему рассказывал, ни свидетельство он не слышит. Пока Бог не возродит его. И тогда он, а, что, что, Поверь в Иисуса Христа, вера, что это такое? Вера, верую. Да, а как я жил? О, на, да, поверь, я, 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 теперь верю, да. Я был мертв, а не жив. Вот где он должен рождаться. Бог дает эту веру. Но прежде возрождения. Опять, опять да, называется Орда Салют, Порядок Спасения. Возрождение, Вера, Покаяние, прос... не, Освящение и Прославление. То есть мы этим все... Но оно происходит как-то в один момент. Богословы занялись, как же это происходит, давай я разложу на полочке и начинаю. Откуда как Сначала Вера, либо Возрождение, потом Покаяние то есть покаяние ну, в жизнь. Ты осознаешь, что нужно покаяться, да, и как веровать, да, если не будут посланы, да, и в кого вера, то есть ты понимаешь, что вера, ну, прежде что-то появилось, возрождение, что ты начал вообще в этом задумываться, потому что перед этим ты был мертв. И потом покаян, да, я сам власть, ты все анализировал, я был мертв, Бог, значит, меня остался, я возродился, веровать, посланного Иисуса Христа, все верует, но нужно покаяться идет покаяние. Да, ты хочешь сейчас стать покаяться, да, по-любому, что ты жил неправильно, что ты был в грехах, да, все, признать себя грешником и попросить Иисуса Христа изменить полностью твою жизнь. Да. И идет потом изменение, процесс освящения, когда Бог всю твою жизнь до да, конца твоей смерти будет менять тебя. Это процесс освящения. Святое, отделенный, да, мы согрешаем, мы боремся со своими ошибками, Бог работает тебе, и это процесс освящения. Оттуда входят трудности, переживания, туда входят страдания. Это все процесс освящения нашего. Бог работает. Он отбирает у тебя твои игрушки, но он работает с тобой, чтобы тебя сделать таким подобным Христу. И тогда мы приходим к своей концу нашей жизни, и идет момент прославления, когда мы пред Господом прославим. И в конце, когда уже дадутся новые дела нам и мы будем полностью искупление полного, полного Божьего замысла человечества. Андрей, спишь? Пусть Господь благословит нас, давайте мы помолимся и заспеваем Господу эту радость. Будем петь сейчас, и пусть вот этот посыл, который я сейчас рассказал, пусть вкладываются в вот эти слова. Когда Дух Господень наполняет на меня, спеваю я, я и Давид. Когда Дух Господень наполняет на меня, молюсь я, як и Давид. Да, и нади, я, Давид, это была радость. радость.